Доброго дня или вечера всем зрителям, всем подписчикам моего канала. Сегодня я опять со своим помощником. Сейчас прогрею машину и поедем в лес. Сейчас наберет маленько температуру и поедем, кое-что обожгем на месте, все покажу. Приехали на место. Вон стоит у меня помощник. Мы опять на старом месте. Вот развел костер. Сегодня будем обжигать вот такой кабель. Сколько получится, не знаю. И вот такой массивный дроссель. Вот его марка. Не знаю, медный, не медный, алюминиевый, не алюминиевый. Не могу сказать. По габаритам выглядит вот так. Внутри залитый то ли эпоксидка, то ли что. Расколотить его бесполезно, надо только обжигать. Как обожгу, все покажу. Вот горят наши провода, так сказать, кабель и дроссель. Уже вечер наступает, но ничего страшного. Обожгу, дома покажу все. Всем пока, до включения. Вот приехал я из лесу, разобрал я этот дроссель. В общем, сердечник там был вот такого плана. И здесь еще тэшка была вот такого плана. Сейчас завесим, сколько в этом дросселе. 398 грамм. Неплохо, я вам скажу. Сейчас завесим провода. Кабель, который я обжег. Вот он весь. Жилы неплохие, толстые. Сейчас завесим. 2 килограмма 59 грамм. В общей сложности 2 килограмма 456 грамм. Неплохо, я вам скажу. Немножко потрудился, результат налицо. Всем, кому понравилось видео, ставьте лайки, дизлайки, все, что заслужил. Всем пока-пока, всем здоровья, успехов, хороших находок, хотя бы таких.